смерть и испытания, через пожарище, огонь и дым прошел солдат такое расстояние, чтобы с победою вернуться и живым. Враги сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда теперь идти солдату? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в широкое поле, на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок. Стоит солдат и словно комья застряли в горле у него. Сказал солдат: встречай, Просковья, героя мужа своего. Готовь для гостя угощение, накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, никто его не повстречал. И только теплый летний ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, достал мешок походный свой, бутылку горькую поставил на серый камень гробовой. Не осуждай меня, Просковья, что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, а должен пить за упокой. Пойдутся вновь друзья, подружки, но не сойтись вовеки нам. И пил солдат из медной кружки вино с печалью пополам. Он пил солдат, слуга народа, и с болью в сердце говорил: я шел к тебе 4 года, я 3 державы покорил. Хмелел солдат, слеза катилась, слеза не сбывшихся надежд. И на груди его светилась медаль за город Будапешт.